Сейчас у нас проходит второе конкурсное испытание. Нужно выполнить полотно на тему «Мелодия родного края». Для меня, получается, родной край — это моя Удмуртия. И первая ассоциация с ней, что приходит в голову, это поющие девушки. У нас удмурты славятся, наверное, такой самый распространенный стереотип, что у нас рыжие девушки с веснушками такие. И примерно так и образ складывается сейчас. Что здорово, это все-таки натуральный материал, то есть он не какой-то химический, он не загрязняет природу, то есть он чистый. Что здорово, войлок травматичен, его можно давать детям. И что также классно, войлоком ничего со временем практически не делается. То есть достаточно долговечный такой материал, который можно использовать как-то в чем-то. Мое предпочтение — это делать какие-то объемные все-таки фигурки. Плоское для меня это сложновато. Объемные фигурки в виде каких-то животных, в виде каких-то фантазийных зверушек. А здесь мне нужно уйти в плоскость, и мне очень сложно, мне хочется из него сделать объем. Я держу себя в руках, потому что время ограничено, объем я в любом случае не успею. Это очень интересно, это новый опыт, это новое знакомство, это возможность приехать посмотреть город, посмотреть культуру также. И можно пообщаться с мастерами и услышать какие-то, может, секретики подскажут, что как сделать. Можно проконсультироваться с кем-то, что-то узнать. Знакомишься с экспертами, узнаешь, что еще можно делать. То есть двигаешься дальше, развиваешься, это очень интересно. Мне понравилась техника, я поступил в художественное училище, и там я познакомился с валянием из шерсти. Мне очень понравилась эта техника. Была тема 350-летия Петра Великого, и мы с руководителем решили поучаствовать. Мы с ней обсудили, пошли по городу, рисовали главный символ Петра, год предестинацию, корабль, который он построил в Оранже. Мы его зарисовали, пришли, обсудили с ней, где, как и что будет располагаться. Сделали с ней, и она послала это сюда. И я получил приглашение. Я изображаю бескрайние поля, тундра, береза, главный символ России. Это как означает разные регионы страны. Береза — это европейская часть, тундра — это уже чуть подальше. И, собственно, степи, это уже ближе к нам. Не зря же ведь именно ими восхищаются все великие деятели, художники, поэты, писатели. Я участвую в фестивале по художественному войлоку, так как есть у нас такой предмет. Я еще иностранный студент из Кыргызстана, и вот уже идет второй тур. Вчера мы защитили свою работу. Моя работа просто как абстрактная одновременно и как бы с узорами чуть связан. На занятиях тоже у меня хорошо получается работать. В этом году я закончила 4-й курс. И дипломную работу тоже уже выбрала тему. Буду делать войлоки. И переходим к номинации «Валяние из шерсти». Лауреат 3-й степени Дрополюк Дмитрий Викторович, Воронежское художественное училище. Также лауреатом 3-й степени стала Проскурякова Кристина Сергеевна, Южноуральский государственный колледж. Лауреат 2-й степени Армонова Марзаин Таламбековна, Башкирский государственный педагогический университет имени Мифтахетдина Акмулы. И дипломом лауреата 1-й степени награждается Исламгулова Алия Юрисовна, Башкирский государственный педагогический университет имени Мифтахетдина Акмулы.